Привет, друзья, это канал FFME, с вами я, Кирилл. Случилось радостное, у меня появилась клавиатура механическая Oclick 920G. Вот такая коробочка. В такой коробочке она поставляется. Самое интересное, что клавиатура фактически мне ничего не стоила, так как у нас на работе есть такое, как вам сказать, фишки лояльности, фишки рационализаторских предложений. Я сделал много хороших предложений, которые приняли. В итоге мне дали фишки, и на эти фишки я купил сертификат подарочный. А на этот сертификат уже впоследствии приобрел такую клавиатуру. Вроде вот так сложно, но на самом деле все просто. Фактически своими мозгами, своими идеями я заработал на такую клавиатуру. Мне очень радостно, весело, то, что мне не пришлось тратить деньги реальные. Так, давайте покажу сразу. Вот такая мембранная клава Mace была у меня до этого. Она была с подсветочкой. Такая оранжевенькая. Ну, не знаю. Подсветочка уже плоховато горела. И немножко подустал я от нее. Захотелось все-таки мембранную клавиатуру. Говорят, для настоящих геймеров. А я по-любому геймер. Вот мышка у меня есть уже. Вот не видно вам. Вот так вот покажу. Мышка есть. Геймерская. Теперь у меня есть и клавиатура. Вернемся к ней. К нашей клавиатуре. Стоимость я брал в ДНС. 3999. Коробочка. Открываем. И там ничего нет, так как клавиатура уже у меня на столе. А внутри у нас был гарантийный талон и инструкция. Вот такая фактически двухсторонний листочек А4. В принципе, ссылочку я, наверное, оставлю. Да и сами вы, если наберете модель клавиатуры, там есть PDF-файл, сразу в поиске выдает, где вся та же инструкция. Все можно посмотреть, почитать. Вот. И вот так это все упаковано. Ничего интересного особо нету. Ну что же о клавиатуре можно сказать? В принципе, все, что на коробке написано, все справедливо. То есть это механическая клавиатура с аналогом голубых свечей. Как-то они так называются, ну, фактически те же голубые свечи. Антигос-система, то есть любое количество нажатий клавиш регистрирует. 6 цветов подсветки, вот как на коробочке видите, практически так же они и есть. Самое прискорбное, сразу скажу, что меня интересовало и что я не мог найти нигде в интернете, можно ли залить клаву одним цветом, то есть, допустим, всю зеленую. Сразу вам скажу, такое сделать нельзя. То есть, каждый ряд подсвечен своими светодиодами, и изменить цвет не получится, к сожалению. 5 уровней яркости и 7 режимов подсветки. Ну, может, кому-то эти режимы интересны, я думаю, сейчас их покажу. Ресурс до 10 миллионов нажатий, мультимедийные клавиши через клавишу функции и интерфейс подключения USB. Ну, тут значки, все классно, то есть классная клавиатура. За такие деньги, в принципе, все мне говорят, достойная вещь. Сзади на коробке дублируются пояснения из инструкции, то есть какие клавиши за что отвечают в сочетании с клавишей функции. Вот если кто-то хочет, лень искать PDF-ку, может поставить на паузу и посмотреть. Ну да ладно. Оставим мы коробочку в покое и посмотрим на саму клавиатуру. Вот она у меня на столе. Что могу сказать? Весит довольно-таки много. Килограмм 400. Действительно ощущается очень тяжелой, потому что тут вот это у нас верхняя, это алюминиевая пластиночка идет. Так вот она вся выглядит. В интернете куча фотографий, в принципе. Можете посмотреть. Вот так она замечательно выглядит. Простенько, никаких дополнительных клавиш, макров и так далее. Присутствует цифровой блок. Просто жена у меня тоже клавиатурой пользуется, и ей надо иногда считать по своей работе. И ей удобнее на цифровом блоке. В итоге одна из причин, почему я купил эту клавиатуру, это наличие блока цифрового. С ней ездить никуда не собираюсь, и меня она всем устроила. И выглядит хорошо, лаконичненько. Звук, если хотите послушать, не знаю, передаст мой телефон или нет.
но стучит как печатная машинка. Вот так вот. Давайте покажу поближе. Можно кнопочку сковырнуть. Вот они, голубые свечи. В принципе, кейкапы. Вот так они выглядят. Так, ну давайте, наверное... еще посмотрим на провод. Провод почти 2 метра, 1,8, насколько я помню. Фиеритовый. Здесь на конце такой вот сердечник, то есть для всяких отсечения помех, как я понимаю. И присутствуют вот такие две стяжечки, что очень хорошо, они липкие, и их можно отстегнуть от провода в любой момент. То есть вот так вот. С помощью них же можно зафиксировать несколько проводков, кабелей, если хотите, за компьютером, чтобы не болтались. То есть халявные стяжечки такие, действительно классные. Толстый провод, как вы видите. Довольно-таки тяжелый, сам джек USB, вроде как позолоченный. Контакты вот можете посмотреть, площадочка. Так все это выглядит. Ну, здесь никаких USB портов, ничего нет. Все лаконично, еще раз говорю. Ну, то, что мне было интересно. Не люблю слишком много наворотов. Так, давайте попробуем подключить к передним портам. Чуть не забыл показать вам обратную сторону клавиатуры. Ну, особо тут интересного ничего нет. Основание пластиковое. Прорезиненные вот такие ножички присутствуют. Причем с текстурочкой. Здесь пластик. И при открытии вот тоже тут нанесена такая soft-touch поверхность. Вот так вот это все выглядит. Ой. Вот побежали эффекты. Давайте для пущей, наверное, наглядности я все-таки выключу лампочку. Так будет покрасивее, возможно. И попробую сфокусировать. Хоть как-то. Вот сейчас клавиатура работает на постоянной подсветочке. Можете видеть, вот, тяжело держать-то. Вот так возьму. Как подсвечены русские клавиши. В принципе, видно довольно-таки неплохо. Я встречал, где подсвечены гораздо хуже клавиатуры. Тут они читабельны. Как можете видеть, каждый ряд подсвечен своими цветами. Ну, изменить не получится. Вот клавиша функция. И, соответственно, перемотки, медиа, пауза, стоп. Все тут подписано. Это скорость подсветочки, ну, эффектов. И дальше сочетание клавиш. Опять-таки можете посмотреть, если кому-то интересно. Ну, давайте пощелкаю заодно с вами. Я-то это видел, а вам может быть занимательно. Может, ради этого и включили ролик. Так, начнем вот с такого эффекта. То есть змейка к центру. Можно при этом яркость, то есть убирать. Начали индикаторы мигать, это минимум. Добавляем. Мигает опять, это максимум. То есть вот так вот. Второй эффект. Что-то вроде такой вот радуги, сияния, наверное, все-таки. И опять. Дальше. Не знаю, как это назвать. Вот такой зигзаг. В принципе, скорость меняется. Вот эти клавиши все меняют. Не буду ими щелкать, наверное, каждый эффект, но смысл понятен. Все так же на все моменты яркость подсветки регулируется на все эффекты. Опять-таки можно скорость изменить. То есть затухание, больше, меньше, быстрее, вернее. Ну и подсветочку. Ярче, не ярче. Вот такой эффект идет у нас. То есть от нажатой клавиши разбегается на остальные. Можно замедлить, можно ускорить. Все без проблем. Радуга. Опять-таки можно замедлить, можно ускорить. Можно поменять направление стрелочками. Кому-то это интересно. Так, далее режим затухания. То есть нажимаете клавишу, она остается в подсветочке. Ну, такой интересный режим. И режим макросов. Ну, не макросов, предустановок клавиш игровых.
То есть, видите, у меня сейчас играют, клавиши горят для игр, которые я сам назначил. Можно назначить через функцию до 10, как я понимаю, от единицы до нуля. То есть, включая девяточку. Клавиши все сами можете назначить. Вот моя настроечка такая. И эти клавиши будут гореть. Если хотите, нажимаете еще раз. Светодиоды замигали. Вошла в режим программирования клавиатура. И можете любые клавиши подсветить себе. То есть можете цифровой блок себе подсветить. Нажимаем функцию End еще раз. И у вас остается такая раскладочка, какая вы хотели, какую вы запрограммировали. То есть так вот. Клавиша функция может подсвечиваться, может не подсвечиваться. То есть клавишу функции тоже можно отключить. Двойное нажатие на End через функцию. Либо идет радуга, либо идет постоянная подсветочка. Все довольно-таки классно. Разные уровни. Мне на самом деле нравится то, что я получил за относительно небольшие деньги. Тем более для меня это были вообще не деньги. Надо было просто немножко подумать. Вот такая клавиатура. Я говорю, мне было интересно самое главное, можно ли залить клавиатуру одним цветом. То есть, чтобы вся зеленая или вся синяя, вся красная, фиолетовая. Нет, этого сделать нельзя. Вот вам скажу, может кому-то это интересно, повторюсь. Вот такой обзорчик. Если какие-то вопросы остались, клавиатура моя. Постараюсь на вопросы ответить. Оставляйте в комментариях. Как всегда, подписывайтесь на канал, делитесь роликом с друзьями и ставьте лайк. Вам не сложно, мне приятно. Спасибо за просмотр. До свидания.